Всем привет, с вами All of Mac, и сегодня мы рассмотрим клавиатуру Apple Keyboard Which Number Keypad. Итак, клавиатура подставляется к нам вот такой вот коробочки. Данная клавиатура работает на операционных системах Mac OS X версии 10.6.8 или более новее. На данный момент у меня стоит операционная система Mac OS X 10.8.2 Mac Online, и клавиатура работает прекрасно, за исключением одной клавиши, о которой я упомяну чуть попозже. На операционных системах Windows точно работает на семерке, должна работать на Vista, на XP, ну, скорее всего, тоже. То есть вы подключаете клавиатуру, Windows находит драйвера, я имею в виду Windows 7, устанавливает их и пользуйтесь этой клавиатурой. Как вы видите, на клавиатуре изображены два порта, USB порта, с левой и с правой стороны. Они поддерживают USB 2.0 от 1.1 до 2.0. Итак, давайте откроем все-таки коробочку. Вот так вот она у нас лежит. Конечно же, я распаковал эту клавиатуру, потому что я ей пользуюсь уже 3 месяца. Ну и все-таки захотелось мне сделать обзор. Итак, вытащим клавиатуру. У нас здесь USB шнур. Пока что отложим клавиатуру в сторону. Ух ты. И немножко посмотрим, что у нас в коробочке. Значит, в коробочке у нас расположены еще увеличитель, переходник, увеличитель кабеля. Тоже пока в сторону положим. И мануалочки. Здесь у нас их 2 штучки. Тоже их отложим в сторону. Больше в коробочке у нас ничего нет, то есть она пуста. Можем ее отложить. Теперь поговорим немножко о переходнике. Значит, если вы немножко обрадовались в том случае, что вы можете этот переходник использовать как тоже USB-порт, то есть вставлять просто туда флешки, подключать флешки, подключать джойстики, там, жесткие диски вы не сможете, потому что Apple схитрила. Давайте посмотрим на USB от клавиатуры и USB-порт на нашем переходнике. То есть видим на USB шнуре от клавиатуры здесь вот такая мятина, да? А здесь, значит, так, вот, сфокусировалась камера, такой вгиб, вмятина. То есть мы можем спокойно подключить клавиатуру, то есть увеличить ее размер. Но вам так и придется сделать, потому что вы не вставите шнур в ваш USB-порт на компьютере. Итак, сейчас со шнуром мы закончили. Так, перейдем к клавиатуре. Солнце вышло плохо. Клавиатура сделана из алюминия, верхняя часть. Значит, сзади у нас пластик. Глянец такой приятный. Значит, штатив. Извините. Изображено логотип Apple. Справа и слева те USB-порты. И теперь непосредственно перейдем к лицевой части клавиатуры. Кнопочки нажимаются легко, без трудностей. И значит, когда я читал отзывы об этой клавиатуре, то многие писали, ну как так, Apple такая-сякая, сделали кнопки, их не нажмешь. Но я скажу вам, что за бред.
такие тонкие кнопки, их нажимать легко. Это не из-за того, что я уже ей пользуюсь 3 месяца. А когда, значит, я ее распаковывал, я специально попробовал просто нажать, и не было такого, что не нажмешь, и все очень легко. Итак, для пользователей Mac эта клавиатура очень хорошо поможет в использовании Mac. То есть Apple расположила функции на клавише F. Значит, вы можете прибавить-убавить яркость дисплея, открыть открытие приложений, ну, можно сказать, типа диспетчера задачи Windows, если вы пользуетесь Windows. Launchpad, для кнопки iTunes, то есть play, stop, вперед-назад. И звук. Выключить звук, убавить, прибавить. И кнопочка открытие дисковода. Вот как раз про эту кнопку я хотел рассказать вам. Как вы знаете, и если даже не знаете, то сейчас вы знаете, Apple отказалась от дисководов на своей операционной системе macOS X10.8. Да, простите, пожалуйста, данная система называется OS X 10.8 Mountain Line. То есть это, конечно, не работает. На позжих версиях это 10.7 Line. Все прекрасно работает. Ну вот, в общем-то, и все. Больше тут нечего говорить. Разве что только что, когда нажимаем на клавишу Caps Lock, то у нас подсвечивается фонарик. То есть это говорит о том, что у нас нажат Caps Lock. Пользоваться удобно. Ну, для геймеров скажу так. Для таких любителей, можно сказать. Поиграть на этой клавиатуре можно. Привыкните к ней от старых клавиатур. Вот. Вот, в общем-то, и все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Все самое интересное скоро на канале. Пока.